Короче, если масло теряешь, вот, это компенсатор просто. Ты можешь заехать по-любому. Ваня, принеси, пожалуйста, воды. Сюда. Здесь, только, ну, блядь, не весь бачок. Там компенсаторы просто забрякали, масло кончилось. Давай больше-то. О. Да, а что, пусть больше-то льет. Что, блядь, ты в банку, что ли? Да, конечно, все, видишь, сумка пропала. Она будет долго работать. Хорош. Молодец, блядь, хорош. Блядь, я не работал. Все? Она еще лучше стала работать. Мне надо. Не, у меня какой-то компенсатор начал тут стукать. Воды долей, блядь. Воды дольешь, и все нормально будет. Видишь, я компенсатор больше не включаю. Видишь, как работает классно. Это присадка, это не вода. Не, вода делает то самое, как его. Она там, чтоб компенсатор не включали. А? Ну как же, конечно. Ну, сука, на полдня буду работать.